Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Выходишь из дома, оставив квартиру на взломе. В сумке добро, там же отмычка и ломик. Под подъездом два типа залипают в коме. Ты набираешь не вкипишь телефонный номер. Через двор, там ждут 400 лошадок. Обмотав лицо шарфом, идешь спокойным шагом. Под ногами трещит брусчатка. Ты как ушатанный шатон прошаркал по детской площадке. Кадр вокруг, как робит на тысячу кадров. Будто за камерой сам Тим Бартон. Слипали в оба ряды, как файл из харда. Время 3 ночи, луна как лампа. До тачки метров 10, отключил сигналку. Просчитанный маршрут на дорогу через арку. Вдруг сзади слышишь торопливые шаги. Мозг дает сигнал: беги, Вася, беги. Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! На кармане палево в диапазоне 5 статей. И ты как минимум 5 лет не увидишь детей. Эй, за тобой бежит старлей. Надо было, атлет, меньше хавать котлет. Давай, набирай скорость и потей. Если грибануть не спасет адвокат и грамотей. Эй, давай рви когти, чтобы потом в камере не кусать локти. На тему не ходи в туфлях и в шлепках. Только на спортивных корках. Чтобы не было протекторов, низок должен быть стертым. Тогда ты не увидишь глазок ментов и ордер. А пока беги. Ставка сделана на обе ноги. Перед тобой высокий забор. Вася, делай джамп. Теперь беги как Лола или Форест Гамп. Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Вася, ран! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Выходишь из дома, оставив квартиру на взломе. В сумке добро, там же отмычка и ломик. Под подъездом два типа залипают в коме. Ты набираешь не вкипишь телефонный номер. Через двор, там ждут 400 лошадок. Обмотав лицо шарфом, идешь спокойным шагом. Под ногами трещит брусчатка. Ты как ушатанный шатон прошаркал по детской площадке. Кадр вокруг, как робит на тысячу кадров. Будто за камерой сам Тим Бартон. Слипали в оба ряды, как файл из харда. Время 3 ночи, луна как лампа. До тачки метров 10, отключил сигналку. Просчитанный маршрут на дорогу через арку. Вдруг сзади слышишь торопливые шаги. Мозг дает сигнал: беги, Вася, беги. Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! На кармане палево в диапазоне 5 статей. И ты как минимум 5 лет не увидишь детей.
тобой бежит старлей. Надо было, атлет, меньше хавать котлет. Давай, давай набирай скорости потей. Если грибануть не спасет адвокат и грамотей. Эй, эй, давай рви когти, чтобы потом в камере не кусать локти. На тему не ходи в туфлях и в шлепках, только на спортивных корках. Чтобы не было протекторов, низок должен быть стертым. Тогда ты не увидишь глазок ментов и ордер. А пока беги, беги, беги. Ставка сделана на обе ноги. Перед тобой высокий забор. Вася, делай джамп. Теперь беги как Лола или Форест Гамп. Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, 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 Вася, ран! Ран, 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 Вася, ран! Ран, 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 Вася, ран! Run, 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 Вася, run! Run, Вася, run! Run, Вася, run! Не оставь шанса мусорам! Run, run, Вася, run! Run, Вася, run! Не оставь шанса мусорам! Run, run, Вася, run! Run, Вася, run! Не оставь шанса мусорам! Run! Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Выходишь из дома, оставив квартиру на взломе. В сумке добро, там же отмычка и ломик. Под подъездом два типа залипают в коме. Ты набираешь, не вкипишь, телефонный номер. Через двор, там ждут 400 лошадок. Обмотав лицо шарфом, идешь спокойным шагом. Под ногами трещит брусчатка. Ты как ушатанный шаттл прошаркал по детской площадке. Кадр вокруг, как робит на кучу кадров. Будто за камерой сам Тим Бартон. Слипали в оба рыги, как файл из харда. Время 3 ночи, луна как лампа. До тачки метров 10. Отключил сигналку, просчитанный маршрут на дорогу через арку. Вдруг сзади слышишь торопливые шаги. Мозг дает сигнал. Беги, Вася, беги. Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! На кармане палево в диапазоне 5 статей. И ты как минимум 5 лет не увидишь детей. Эй, за тобой бежит старлей. Надо было, атлет, меньше хавать котлет. Давай, давай набирай скорости потей. Если грибануть не спасет адвокат и грамотей. Эй, эй, давай рви когти, чтобы потом в камере не кусать локти. На тему не ходи в туфлях и в шлепках, только на спортивных корках. Чтобы не было протекторов, низок должен быть стертым. Тогда ты не увидишь глазок ментов и ордер. А пока беги, беги, беги. Ставка сделана на обе ноги. Перед тобой высокий забор. Вася, делай джамп. Теперь беги как Лола или Форест Гамп. Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, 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 Вася, ран! Ран, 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 Вася, ран! Ран, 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 Вася, ран! Run, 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 Вася, run! Run, Вася, run! Run, Вася, run! Не оставь шанса мусорам! Run, run, Вася, run!
шанса мусорам. Ран, ран, Вася, ран, Вася, ран. Не оставь шанса мусорам. Выходишь из дома, оставив квартиру на взломе. В сумке добро, там же отмычка и ломик. Над подъездом два типа залипают в коме. Ты набираешь, не вкипишь, телефонный номер. Через двор, там ждут 400 лошадок. Обмотав лицо шарфом, идешь спокойным шагом. Под ногами трещит брусчатка. Ты как ушатанный шаттл прошаркал по детской площадке. Кадр вокруг, как робит на 1000 кадров. Будто за камерой сам Тим Бартон. Слипали в оба рыги, как файл из харда. Время 3 ночи, луна как лампа. До тачки метров 10, отключил сигналку. Просчитанный маршрут на дорогу через арку. Вдруг сзади слышишь торопливые шаги. Мозг дает сигнал: беги, Вася, беги. Ран, Вася, ран, Вася, ран. Не оставь шанса мусорам. Ран, Вася, ран, Вася, ран. Не оставь шанса мусорам. Ран, Вася, ран, Вася, ран. Не оставь шанса мусорам. Ран, Вася, ран, Вася, ран. Не оставь шанса мусорам. На кармане палево в диапазоне 5 статей. И ты как минимум 5 лет не увидишь детей. Эй, за тобой бежит старлей. Надо было, атлет, меньше хавать котлет. Давай, давай, набирай скорость и потей. Если грибануть не спасет адвокат и грамотей. Эй, давай рви когти, чтобы потом в камере не кусать локти. На тему не ходи в туфлях и в шлепках, только на спортивных корках. Чтобы не было протекторов, низок должен быть стертым. Тогда ты не увидишь глазок ментов и ордер. А пока беги,